Мороз и солнце, день чудесный, прям как в поэме Пушкина «Зимнее утро». Только вот эта зима солнышком нас не балует. Может, эти красивые кадры зимнего пейзажа хоть чуть-чуть поднимут настроение замерзающих камрачан. Ведь зима – это не только холода, морозы, заваленные снегом дороги, но и красивое время года. Супер. Особенно сегодняшняя погода. Свежо, хорошо, не слякотно, не влажно. Идешь и спокойно дышится, и солнце, и радостно на душе. Я очень долго ждал, чтобы выпало столько снега. Не знаю, может быть, кому-то неприятно, там убирают и так далее. Но я просто в восторге. И особенно в восторге то, что я могу со своими детьми повеселиться. Если раньше где-то надо придумать что-то, играться, а сейчас просто выходишь и веселишься. Это просто прекрасно. Вот как вам зима вообще наша? Нормально. Нравится? Зима как зима. Время года нравится? Но то глобальное потепление, на тебя, потепление. Нормально. Очень хорошо. Это залог на будущее хлеба, зерна, там, кукурузы, все, на урожай, короче. А красота вам как? Красиво? Ну, красиво, это само собой. Разве когда снег есть, всегда красиво, все хорошо. В снежные периоды зимы особенно радуются дети. Оно и понятно. Каток, санки, веселые крики ребятишек, дружно катающих большие снежные шары, из которых потом слагаются снеговики, сказочные герои, превращающиеся в реальные скульптуры. Кстати, очень полезно, чтобы родители вместе с детьми лепили снеговиков. Психологи утверждают, что это совместное занятие укрепляет связи детей и родителей. Лепили снеговиков? Или еще нет? Я лепила, только снег покрыл всего снеговика вот так. Мне очень понравилась зима, потому что очень много снега и очень интересно и весело было. И мы игрались каждый день, когда был снег. Тебе нравится время зимы? И почему? Ага. Почему? Много снега. Ну, если честно, когда я увидела через окно утром снег, я быстро как оделась и выбежала на улицу, потому что зима же не несколько раз у нас в году, она бывает только один раз в году, и зима – это восхитительное время года, она украшает нашу землю. Мы с друзьями катаемся с горки. Эта веселая зимняя затея известна людям уже не одно столетие. Но далеко не многим известно, какой сверхъестественный смысл был у снеговика в прошлом. В Европе снеговиков всегда лепили рядом с домами, щедро украшали гирляндами и домашней утварью, укутывали в шарфы, а в руки вручали ветвистые метлы. В деталях их одеяния угадывается мистический характер. Например, нос в виде морковки прикрепляли, чтобы умилостивить духов, посылающих урожай и плодородие. Перевернутое ведро на голове символизировало достаток в семье. В Румынии издавна известен обычай украшать снеговика бусами из головок чеснока. Считалось, что это способствует здоровью домочадцев и оберегает их от проказ темной силы. Так что лепите снеговиков и верьте в свой достаток.